Раковина. Я вроде тех окаменелостей, что появляются случайно, чтобы доставить в миру в целости геологическую тайну. Я сам подобие хрупких раковин былого высохшего моря, покрытых вычурными знаками, как записью о разговоре. Хочу шептать любому на ухо слова давнишнего прибоя, а не хочу закрыться наглухо и пренебречь судьбой любою. И пусть не будет обнаружено последующими веками окаменевшая жемчужина с окаменевшими стихами.